Там, я, вам, я вам залишила там післо. І нас тоді мене пан Микола, то ви сидів, я вам залишила. Все там залишила, все написала. Все за побачення. Жінки розповідаю історію. Ну, Приходять діти, такий, ну, діти да, борода класна, там приніс там якесь котілок. 5 тcado, 5 5. 5 uh -huh. И сказал, что tipo, я живу ним. каждая порядочная эстонская семья сохраняет вещи для того, когда придут русские, чтобы кушать что-то. И у нас есть спрятана крупа, соль, мыло, вещи вот все, когда ты. Нет, он закопанный в Китае. Нет, не знаю. Он вот. сказал, что Эстония. И теперь я подумал, что ну пока они сюда придут, а в Украину они уже идут. Вот. Ага. Так что я там все принес сюда. сюда. Да, да что представляете, да. что мне в голову не пришло, что вот есть такие классные люди, как ты. Ну видно свои Запасы. А сабли привезло?